Всем привет! Вы на канале World of Money Мир банкнот. С вами Артур. Продолжаю обзор подарка от Юрия. Напомню, что Юрий мой подписчик из Эстонии. Сейчас он живет в Германии. Юрий выслал в подарок мне 3 очень интересные банкноты. Обзоры на первые 2 банкноты вы можете увидеть в моих прошлых видео. Ссылки будут в описании. Первой была банкнота Гаити 5 гурдов 1985 года. Второй – банкнота Индии 1000 рупий 2012 года. Сегодня вашему вниманию представляю последнюю банкноту. Это банкнота Филиппин 1000 песо 2012 года. Центральным банком Филиппин в период с 1991 по 2009 годы было выпущено 4 модификации таких банкнот. Первый выпуск был в 1991-1994 годах. Это был недатированный выпуск 1985-1994 года с печатью банка 4 типа. Второй выпуск был в 1998-2001 годах. Недатированный выпуск 1995-97 и 98-2012 годов с печатью банка 5 типа. Третий выпуск был в 2001-2012 годах, датированный выпуск 2001-2013 годов. И в 2009 году была выпущена 4-я такая же банкнота, но это был юбилейный выпуск, посвященный 60-летию Центрального банка. Банкнота, которую подарил мне Юрий, принадлежит выпуску 2001-2013 годов. В этом выпуске было выпущено 5 номиналов – 50, 100, 200, 500 и 1000 песо. Это портретная серия с 5 типом банковской печати. На аверсе банкнот изображены видные политические и общественные деятели страны, а на реверсе важные архитектурные объекты и сцены из жизни политических и общественных деятелей страны, изображенных на аверсе банкнот. Давайте поближе рассмотрим банкноту 1000 песо. Размер банкноты 160 на 66 мм. Основные цвета – синий, зеленый и фиолетовый. Материал – бумага. Художник Ромео Мананкиль разработал дизайн многих монет и банкнот, начиная с 1980 года. На лицевой стороне банкноты размещены композитные портреты 3 героев Второй мировой войны Филиппин, стоящих в авангарде сил сопротивления японской оккупации во время Второй мировой войны. Представляющий правительство Филиппин Хосе Абад Сантос был 5-м председателем Верховного суда Филиппин, фактически исполняющий обязанности президента и главнокомандующего вооруженными силами Филиппин во время Второй мировой войны, после того, как правительство уехало в изгнание в Соединенные Штаты. За отказ принести присягу на верность Японии и сотрудничать с японским правительством был приговорен к расстрелу. Перед казнью он смог поговорить со своим сыном Пепито. Среди его последних напутственных слов сыну были: «Не плачь, Пепито, покажи этим людям, что ты храбрый. Умереть за родину – честь. Не у всех есть такой шанс». Хосе Абад Сантос был казнен в 14:00 2 мая 1942 года под высокой кокосовой пальмой на берегу реки. Следующий портрет, представляющий вооруженные силы Винсента Лим, филиппинский бригадный генерал и генерал Второй мировой войны. Лим был первым филиппинцем, окончившим военную академию США в Вест-Пойнте в 1914 году. До создания филиппинской армии он служил офицером филиппинских скаутов. Во время битвы при Батане, самой интенсивной фазе японского вторжения на Филиппины, Лим был командующим 41-й пехотной дивизией филиппинской армии. После падения Филиппин он участвовал в филиппинском движении сопротивления, пока не был взят в плен и впоследствии казнен. По рассказу свидетеля смерти генерала, Лим вместе с примерно 50 партизанами был доставлен на китайское кладбище, где была вырыта длинная траншея. Все они были поставлены на колени и впоследствии обезглавлены. Затем их тела бросили в траншею и накрыли. Тело генерала Лима так и не было найдено. Сегодня его помнят как непревзойденного профессионального военного, который никогда не поступался своими принципами до самого конца, оставался верным долгу, чести и родине. Представляющая женщин Хосефа Лианес Эскода, филиппинская общественная деятельница, социальный работник, героиня Второй мировой войны и член активной женской организации в начале 20 века, которая боролась за право голоса на публичных выборах.
Во время Второй мировой войны, после вторжения японских войск на Филиппины, к 1944 году новости о подпольной деятельности Хосе Фельянес Эскода и ее мужа Антонио распространились повсюду. По мере того, как японская армия продвигалась глубже в страну, ПАРА активизировала свою деятельность по доставке лекарства, еды, одежды и сообщений как для филиппинских, так и для американских военнопленных, которые были размещены в концентрационных лагерях. Ее муж Антонио был арестован в июне 1944 года, а Хосе Фельянес Эскода 2 месяцами позже, 27 августа. Она находилась в заключении в той же тюрьме, что и ее муж, казненный в 1944 году вместе с генералом Винсенте Лимом, находившимся в заключении вместе с ним. Последний раз ее видели живой 6 января 1945 года, когда ее сильно избитую и слабую посадили в японский транспортный грузовик. Предполагается, что она была казнена и похоронена в безымянной могиле, либо на китайском кладбище в Маниле, которое японские войска использовали в качестве места казни и захоронения тысяч филиппинцев, сопротивляющихся японской оккупации. Ее именем названы улица и дом, установлен памятник. Важная автомагистраль также названа в ее честь. Каждое 20 сентября девочки, скауты Филиппин отдают дань уважения Хосе Фельянес Эскода, отмечая годовщину ее рождения мероприятиями, которые еще больше повышают осведомленность о ее мученической смерти и вкладе в развитие молодежи. В верхней центральной части банкноты расположена надпись крупным текстом «Республика Филиппины» на филиппинском языке. Ниже под орнаментальной узорной полосой надпись «Обязательство Центрального банка и правительства выплатить сумму по номиналу». Под надписью расположился шестизначный серийный номер с 2 литерами, который также продублирован в левой нижней части банкноты. Правее от серийного номера 5-й тип печати Центрального банка. Ниже подписи президента Филиппин Бениньо Симеон Кохуанко Акино III, он же Ной Акино, филиппинский государственный и политический деятель, президент Филиппин с 30 июня 2010 по 30 июня 2016 года. И подпись управляющего Центральным банком Тетанко. Под подписями крупным шрифтом текстовое обозначение номинала 1000 песо на филиппинском языке. По центру банкноты расположена ныряющая сегментированная защитная нить, меняющая свой цвет с серебристо-зеленого на фиолетовый, с микротекстом 1000, проявляющимся при просмотре под определенным углом наклона банкноты по отношению к источнику света. На просвет защитная нить выглядит сплошной. В правой части банкноты изображен вечный огонь, фрагмент монумента солдату, который находится на кладбище национальных героев. Вечный огонь и лавровые листья символизируют уважение и честь безвестным героям, отдавшим свои жизни за страну во время Второй мировой войны. Цифровое обозначение номинала расположено по всем 4 углам банкноты. В левой верхней части он напечатан контурными линиями вертикально, а в нижней левой части напечатан цветопеременной краской, представляющей собой защитный элемент, меняющий свой цвет от синего к зеленому под определенным углом наклона банкноты по отношению к источнику света. На лицевой стороне банкноты расположен еще один защитный элемент в виде широкой бронзовой полосы с номиналом 1000, который проявляется под определенным углом наклона банкноты по отношению к источнику света. Год выпуска обозначен в левой части банкноты под контурным вертикальным обозначением номинала. Водяной знак – портреты 3 героев Второй мировой войны Филиппин – Хосе Абад Сантоса, Хосе Фельянес Эскода и Висенте Лима. При просмотре банкноты на просвет можно увидеть дополнительно 2 защитных элемента. Это дополнительная сплошная защитная металлизированная нить в центральной части банкноты и совмещающееся изображение. Это последний 0 в контурном вертикальном обозначении номинала. При просвете он сливается с последним ноликом контурного номинала 1000, расположенным в правой верхней части оборотной стороны банкноты. Оборотная часть банкноты. Рисовые террасы Банауэ. Террасы, вырубленные в горах Банауэ, провинции Ифугао на Филиппинах, предками народа Игорот. Террасы иногда называют 8-м чудом света. Расположенные на высоте 1500 метров над уровнем моря, террасы были построены вручную, являются популярным туристическим местом. Говорят, что если сложить в длину все ступени, то они охватили бы половину земного шара.
Так называемая лестница в небеса существует последние 2000 лет и является доказательством того, что племена Ифугао, Бонтоки и Игороты веками практиковали орошаемое земледелие задолго до прихода испанцев. Террасы продолжают строить и обслуживать и сегодня, используя примерно ту же древнюю технологию. В 2009 году рисовые террасы были объявлены свободными от любых генетических модифицированных организмов. Сельское хозяйство в этом районе ведется так же, как и сотни лет назад. Изображение террасы также использовано на оборотной стороне банкноты 20 песо 2010 года. Правее изображен кувшин Манунгул. Это древний погребальный кувшин, работа древнего художника. Кувшин Манунгул широко признан одним из лучших филиппинских доколониальных произведений искусства, когда-либо созданных, и считается шедевром филиппинской керамики. Круглая крышка манунгула увенчана миниатюрной погребальной лодкой с носом, вырезанным в виде глаза, и две человеческие фигуры на верхней ручке символизируют путешествие души в загробную жизнь. Кувшин хранится в Национальном музее антропологии и является одним из самых популярных экспонатов. Он сделан из глины с небольшим количеством песчаной почвы. Ниже изображение религиозной постройки лангал или рангар. Небольшие постройки для верующих обычно строятся в сельской местности. Это самая старая форма мечети на Филиппинах. Мечети в стиле лангал до сих пор строятся и используются в исламских районах Филиппин, особенно в сельской местности. Цифровое обозначение номинала напечатано в верхнем левом и правом углах, а также в нижнем правом углу банкноты. В правом верхнем углу номинал напечатан контуром, последний нулевой регистр которого является совмещающимся изображением и при просмотре на просвет сливается с аналогичным на лицевой стороне. В левой нижней части в узорной полосе из 4 конечных звезд крупным шрифтом напечатано текстовое обозначение номинала 1000 песо на филиппинском языке. Рассмотрим банкноту в ультрафиолетовом свете. Лицевая сторона. В центре светится прямоугольная фигура с цифровым обозначением номинала 1000. Светятся серийные номера и защитные волокна. Оборотная сторона. Светятся только защитные волокна. Банкнота отпечатана в комплексе охранных заводов предприятий по производству валюты. По разновидности данная банкнота определена по каталогу Пика Краузе под номером 197D. Это выпуск 2009, 2010, 2011 и 2012 годов с подписью под номером 19. Банкнота выведена из обращения 29 декабря 2017 года после введения в обращение банкнот нового поколения, выпущенных в 2010 году. Это был обзор на третью и последнюю банкноту из цикла «Подарок от Юрия», моего подписчика из Эстонии, который сейчас живет и работает в Германии. Хочу выразить Юрию лично огромную благодарность. Спасибо, Юрий, тебе огромное за замечательные подарки. Ты действительно угадал. Таких банкнот не было в моей коллекции. Спасибо, что ты дал мне возможность погрузиться и поделиться интересной информацией по каждой банкноте. Здоровья и успехов тебе во всем. Ну а я на этом заканчиваю. Большое вам спасибо, друзья, за просмотр. Ставьте оценку этому выпуску, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Также нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить мои следующие выпуски. Всем желаю здоровья, добра, хороших и интересных пополнений в коллекцию. До новых встреч!